Kia Rio стук в рейке, с правой стороны заменил втулку. В общем, такой же вот стук и остался. Непонятно, возможно, сам вал брякает, либо вот, если смотреть сейчас с правой стороны, там есть какой-то болт. Вот тут, может быть, подтянуть с той стороны что-то нужно. В общем, вот такой вот небольшой стук есть при движении. Это сейчас с левой стороны. Думал, грешил вот на этот поворотный кулак. Может, с ним проблема была быть. Но нет, он в идеальном состоянии. Смазка на месте. Это что с той стороны, что с этой стороны. Рыжая какая-то смазка, но это не ржавчина. Так что надо дальше разбираться, смотреть, что же это такое. Как бы не пришлось снимать рейку, все, но придется. В общем,